Всем привет! Наверное, многих достает этот скрип передних тормозов. И меня тоже это уже достало. Тоже по советам многих смазывал эти места, вот эти колодки. Вот эти накладки мазал в конце. Но скрипят все равно. Даже просто когда едешь на малой скорости, скрип спереди. А скрипят вот эти вот, я не знаю, как правильно называется, направляющие вот эти, куда колодки упираются. Вот они скрипят, у них ход такой есть. Вот они ходят туда-сюда. И именно звук от них идет. Если бы они фиксированно стояли ровно, то никакого писка бы не было. Я пробовал их снимать, просто без них ездил. Все, никаких звуков нету, ни скрипов, тишина. Но как только их ставишь, начинается этот противный скрип. Даже едешь, говорю, потихоньку, и как старая телега все скрипит. Вот видите, у них ход вот такой есть. И оно вместе с колодками двигается, и звук скрип такой противный. Вот если бы они ровно вот так стояли, то было бы нормально. Вот думаю, как их закрепить. Посадить на клей. И не знаю, сейчас подумаю, как это устранить. Вам расскажу, что я сделал. Итак, что я пока придумал? Из тонкого железа вырезал вот такую штучку. Это оцинковка тонкая, но достаточно жесткая. Сейчас я ее ставлю вот так вот в это место и сожму. И он в посадочном месте, где он крепится, он не будет туда-сюда ходить. Еще клеем снутри помажу, чтобы не слетел. Ну и хорошо зажму, не должен слететь. И вот в этом месте вот оно, посадочное место вот здесь. Я думаю, уже не будет вот так гулять. Сделаю ровно, чтобы он стоял. И надеюсь, будет все нормально. Тогда делаю, покажу. Вот смотрите, получилось вот так. Посадил еще на суперклей. Хорошенько зажал. Держится намертво. Вот так выглядит без этой железки. Вот так вот у меня получилось. Теперь же здесь она сидит плотно. Вот. Зазор с обоих сторон. И уже не двигается. И зазор между диском. И сейчас на тормоза нажимать, и она уже большого хода нету. И скрипеть не должно уже. Сейчас все так сделаю, соберу, попробую покататься. Но думаю, будет все нормально. Все сделал. Обои части снизу и сверху. Немного бедной смазки намазал.
Сейчас соберу эту сторону и также сделаю с водительской стороны. Всем привет еще раз. Доделал тормоза. Проехался километров 50, наверное. Пробовал тормозить на всяких режимах, на всяких скоростях. И сейчас никакого скрипа нет. Едешь спокойно. Раньше было передвижение даже, они скрипели. Тормоза не нажимаешь, и скрип шел. Сейчас никаких скрипов нету. Тормоза нажимаешь, тоже скрипа нету. Так что пока это работает нормально. Пробуйте также сделать. И будет все хорошо. Всем пока.